Вокворд, Холливуд 2025 только что завершился, и город вибрирует от гламура настолько сильного, что кажется сном, который никогда не закончится. Прожекторы плясали между небоскребами, знаменитости общались с режиссерами, модели шли по красной дорожке, словно падающие звезды, а внимание прессы неустанно ловило каждый важный шаг. Но среди всего этого величия была одна фигура, которая, казалось, Бросала вызов притяжению знаменитости, как и другие. Это был Ким Тэхён, или, как его называют миллионы по всему миру, «Ви вечер был не только выступлениями, не только невероятными нарядами или уверенной походкой, сотрясавшей сцену. Было что-то неописуемое в том, как Тэхён себя преподносил, в том, как он поворачивался, как ходил, как свет прожекторов следовал за ним. Словно он был центром орбиты всего сущего в зале. Он не приковывал к себе внимания. Он плыл вместе с ним. Казалось, мир естественным образом вращался вокруг него. А когда мероприятие закончилось, все делали ставки на то, что Тэхён отправится на эксклюзивную автерпарты. С бархатными занавесками, дорогим шампанским, смехом знаменитостей и камерами на готове, чтобы запечатлеть каждую черту его лица. Все знают, как обычно проходят автерпарты для таких важных персон, как он. Но Тэхён всегда на шаг впереди ожиданий. Когда свет на сцене медленно гаснет, когда стихают крики, когда элитные гости спешат на афтерпарты, Тэхён выбирает другой путь. Тихо, без объявления, без безумной свиты. Как ветер, меняющий направление без предупреждения. Никакого танцпола. Никакой оглушительной музыки. Никаких вспышек камер. Только тихая ночь и небольшое, почти незаметное место. Скромный ресторанчик под названием Бикян, название которого многие местные даже не знают, не говоря уже о том, чтобы зайти туда. И вот тут-то история начинает обретать форму. Разительный контраст, но такой ты От блеска высокой моды до простых меламиновых тарелок. Из комнаты, полной знаменитостей, в теплый, тускло освещенный ресторан. Из мира гламура, который кажется далеким, в маленькое место, которое кажется домом. Никаких объявлений, никаких папарацци, преследующих позади. Но у Вселенной, как всегда, есть план. Потому что никто не понял, что тот вечер был не просто очередным ужином. Это было начало. Новая глава. Тайна, медленно выходящая на свет. Маленький момент, который потряс фандомы по всему миру. И все началось с одного простого шуга, Тыхен, прочь от блеска и гламура сцены. Вместо настолько тихая, но в то же время полная историй, которые мог создать только он. Вот где все началось. Что, если я скажу тебе, что сразу после того, как я поразил весь мир моды на вокворд. Холливуд 2025, Тэхьон не пошел на автепоте, полную шампанского и вспышек фотокамер. Вместо этого он отправился в куда более неожиданное место. Да, все верно. Нашви решил заглянуть не на гламурную вечеринку, а в небольшой тихий ресторанчик. Фанаты назвали его самым Тэхьоном в его жизни, загадочным, скромным и непринужденно кинематографичным. Когда все думали что он исчез после мероприятия, начали распространяться слухи. Некоторые утверждали, что видели его в Бикян, небольшом уютном заведении, спрятанном от блеска и гламура Голливуда. И, конечно же, одного слуха было достаточно, чтобы взорвать фандом. И вот тут-то история начинает выходить из-под контроля. Несколько участников американской группы Zetikru в арт преданных фанатов, организовавших мероприятие «Тиэй Day» в Лос-Анджелесе, случайно оказались рядом в тот вечер. Они просто сидели и вспоминали, как видели Тэхёна лично на фан-встрече. Внезапно кто-то из сотрудников Бикиан небрежно упомянул, что Тэхён мог бы заглянуть к ним. Конечно же, они просто рассмеялись. Ну, кто бы мог подумать, что мировая суперзвезда внезапно появится в вашем ресторане? Но судьба распорядилась иначе. Ведь когда дело касается Тэхёна, вселенная всегда движется поэтичным образом. Когда эти фанаты решили зайти в Винноутбергер, чтобы быстро перекусить, Тэхён, да, тот самый Тэхён, оказался в Бекян. Представьте себе контраст. В одну секунду он, икона гламура в Вокворд, в дизайнерской одежде, в окружении мировых знаменитостей. В следующую, он сидит в маленьком корейском ресторанчике, как обычный посетитель, просто голодный. Вот это двойственность. Вот за что его любят фанаты. Он может быть суперзвездой и соседским мальчишкой в одном дыхании. А давайте поговорим о его тарелке, потому что фанаты замечают все. На фотографиях, которые распространяются, изображены зеленые меламиновые тарелки, типичные для ресторанов такпокки, и простые металлические стаканчики, которые часто можно найти в Пхаджанмаче. И каким-то образом эта простая эстетика идеально ему подходит. Тэхён умеет сделать самые простые вещи элегантными. В одну секунду он пьет дорогое шампанское, в следующую – воду из стакана из нержавеющей стали за 20 тысяч вон. Это не «понижение». Это эмоциональный и эстетический диапазон. Но Затем история принимает другой оборот, потому что, видимо, вокруг профессиональные камеры, и внезапно повествование меняется. Внезапно многие спрашивают, что это за съемки? Документальный фильм? Короткометражный фильм? Новый музыкальный клип? Фанаты мгновенно превратились в детективов, анализирующих каждую деталь. Было ли это частью новой эры Техеона? И тут Тэхён поднял взгляд, улыбнулся маленькой, многозначительной улыбкой и сказал «Ты этого хочешь? Ты этого хочешь?» Фанаты сошли с ума. Это был тизер. Текст песни. Намек на возвращение. Одно его предложение могло заставить весь фандом строить теории всю ночь. Затем всплыло еще одно популярное имя. Мэгги Кан, корейско-канадский кинорежиссер. Она опубликовала историю с подписью «Я вижу тебя, собака THV». Совпадение. Что ж, фандом не верит в совпадение. Затем создательница контента Женя Романова поделилась зеркальным селфи с Техеном в Вокворд. Фотографии были словно художественные кадры из фильмов, полные атмосферы, сценического света, пальм и дизайнерской одежды. От Вокворд до бикиан и профессиональных камер. Все путешествие Техёна по Лос-Анджелесу было похоже на одну плавно текущую визуальную историю. И интересно было не только то, куда он отправился, но и то, как он прибыл в эти места. У Техёна была уникальная аура. Каждый обычный момент был похож на сцену из фильма. Он не гнался за вниманием. За вниманием, которое следует за ним. В этом секрет его обаяния. Он дает нам ровно столько, чтобы очаровать нас, но никогда не настолько, чтобы не потерять тайну. И, может быть, именно поэтому фанаты чувствуют себя связанными с ним. Потому что они не просто наблюдают за ним. Они чувствуют себя частью его истории. И теперь фандом задается вопросом. Это просто еще один поздний ужин, или мы наблюдаем рассвет следующей эры Техёна, потому что с Техёном ничто не случайно. Каждый момент ощущается как прелюдия к чему-то большему, потому что Техён не из тех, кто плывет по течению мира. Он – само течение, тихий, мягкий, скромный, но при этом обладающий силой изменить ход целой волны. Фанаты видят, как он ест из простой тарелки – пьет воду из простой металлической кружки. И этот момент кажется прекраснее блеска даже самой большой сцены. Все потому, что Тэхён привносит красоту изнутри, не из того, что он носит, не из того, где он находится, а из того, как он себя чувствует. И когда эта легкая улыбка касается его губ, когда простая фраза вроде «хочешь этого» слетает с его губ, казалось бы, без усилий, мир на мгновение замирает. Фанаты затаили дыхание, появляются теории, хайп нарастает. Все дело в том, что техьон делает обыденное необычным.